Уважаемые коллеги, добрый день. В повестке сегодняшнего заседания Совета Безопасности вопросы совершенствования государственной политики в сфере защиты традиционных духовно-нравственных ценностей. Тема крайне значимая и актуальная, и напрямую связана с обеспечением суверенитета и национальных интересов России, с укреплением безопасности, согласия и стабильности в обществе, с решением важнейших для нас вопросов народосбережения и демографического развития, воспитания молодых поколений, обеспечение преемственности нашего развития как государства, народа, общества. Традиционные ценности – это нравственные ориентиры, которые закладывались нашими предками в течение столетий. Они в основе нашей цивилизации и идентичности, служат опорой в жизни человека и семьи, формируют культуру, суверенное мировоззрение, устойчивое к попыткам навязать нам чужую волю. Такие ценности, определяющие для нас это единство народов России, приверженность правде и справедливости, милосердие и гуманизм, крепкая семья и любовь к детям. Это взаимопомощь и стремление добиваться не только личного благополучия, а успеха всей страны. И, конечно, это патриотизм, преданность Родине. Именно эти ценности питали энергией созидания, вдохновляли на великие совершения наших предков. И сегодня они служат для нас опорой, ориентиром в развитии системы образования и воспитания. Чтобы наши дети, подростки глубоко понимали, что быть гражданином – это значит знать и уважать историю страны, не предавать своих корней, трудиться и для близких, и для малой Родины, и для Отечества, брать на себя ответственность за его будущее. И, конечно, молодые поколения должны расти сильными, широко образованными, открытыми к творчеству и созиданию, быть глобально конкурентоспособными в знаниях, в компетенции, предлагать свои оригинальные идеи, решения, а не копировать чужие. Вы знаете, часто проходят и у вас, и у меня встречи со школьниками, студентами, молодыми учеными, рабочими, инженерами, ребятами, которые уже многого добились в искусстве, бизнесе, творчестве. И я уверен, что у нас действительно растет поколение, понимающее, что такое свобода и ответственность одновременно, способная приумножать социально-экономический, научный, культурный потенциал страны, которая стремится идти вперед, добиваться успехов и не отделяет свою судьбу от судьбы России. При этом мы видим в современном мире ценностное и смысловое пространство подвергается жесткой конкуренции. Там идет жесткая конкуренция, идет агрессивная борьба за влияние на умы людей. Традиционные ценности объявляются устаревшими и архаичными часто. При этом продавливаются неолиберальные, так называемые неолиберальные, а по сути своей на практике тоталитарные модели. Причем они не только настойчиво внедряются в ряде западных стран, их активно пытаются экспортировать по всему миру, навязать. И понятно почему. Потому что, лишив народа своей ценностной опоры, лишив их суверенитета, проще их подчинить, превратить в вассалов. И потому важно противодействовать попыткам навязать нашим гражданам, особенно молодежи, установки, разрушающие наши ценности. Необходимо жестко отвечать на вызовы, провоцирующие межэтнические, межрелигиозные конфликты. При этом мы должны понимать, что какие-то отдельные запреты, попытки глухо отгородиться от глобальной информационной системы, от глобального информационного пространства в современном мире абсолютно неэффективны. Нам нужно последовательно и активно продвигать свои ценности, формировать свои гуманитарные, культурные смыслы, востребованные и в стране, и в мире. Позиция России хорошо известна. Мы выступаем за уважение к самобытности стран и народов, к их обычаям и культурам. И здесь у нас много единомышленников и сторонников, причем действительно во всем мире. Важно координировать свои усилия с партнерами и по БРИКС, и по ОДКБ, по СНГ,
с другими странами, которые разделяют наши подходы. И, конечно, нам нужно помнить уроки истории, помнить, чем оборачивались внутренние смуты и потрясения, практически всегда подпитываемые и разжигаемые извне. И тот, кто хотел ослабить Россию, провоцировал именно ценностный и национальный разлом. Нам важно беречь и укреплять сплоченность общества, поддерживать направленные на это инициативы граждан, общественных, религиозных, волонтерских объединений. Напомню, что наши базовые ценностные принципы закреплены в Конституции и документах стратегического планирования, в том числе в основах государственной политики по сохранению и укреплению традиционных российских духовно-нравственных ценностей. В развитии этого документа с 1 июля прошлого года реализуется план соответствующих мероприятий. Он охватывает как гуманитарную сферу, так и многие другие области. В его реализации участвуют все наши регионы, министерства, ведомства, учреждения науки и культуры, все уровни образования. И в этой связи отмечу, что в российскую школу на системной основе вернулась воспитательная составляющая. И такой подход важен для детей. Его поддерживают и родители, и педагоги, которые понимают, что воспитание и учеба неотделимы друг от друга. Именно вместе они формируют гармоничную личность. Так, значимое место в образовательном процессе занял общероссийский еженедельный урок «Разговор о важном». Этот формат постоянно развивается, становится более интересным и полезным, востребованным. В нем участвуют по-настоящему достойные люди. Их достижения, труд, мужество, подвиги служат примером для ребят. Это лидеры в своих профессиях, герои России, участники специальной военной операции. И, конечно, сами дети. В работу, направленную на просвещение и становление молодых поколений, активно включаются общественные организации. Особо отмечу движение первых и юнармию. Они объединяют миллионы детей и реализуют множество внешкольных программ воспитания, основанных на традиционных ценностях. Давайте сегодня обсудим, как в целом выполняется план мероприятий по реализации основ государственной политики по сохранению и укреплению традиционных ценностей. Какие задачи удалось решить, какие остаются проблемными. Очевидно, что важно продолжать выстраивать системную государственную политику в сфере сохранения и защиты традиционных ценностей на долгосрочную перспективу. А для этого включить соответствующие разделы и комплексы мер в разрабатываемые сейчас документы стратегического планирования. Кроме того, нужно совершенствовать законодательные и нормативно-правовые акты, направленные на защиту традиционных ценностей. 9 мая мы отметили с вами 80-летие победы в Великой Отечественной войне. Сражаясь за свободу, наш народ показал вдохновляющий пример единения и патриотизма. И сбережение памяти о мужестве и свершениях поколения победителей имеют для нас, для нашего будущего, огромное моральное, общественное, государственное значение. Вновь обращаю внимание, мы должны и впредь в любой ситуации жестко отстаивать историческую правду о событиях Второй мировой войны, о той решающей роли, которую сыграл наш народ в разгроме нацизма. Системная работа по историческому просвещению, по борьбе с фальсификацией истории должна быть продолжена. Считаю это очень важно. Давайте приступим к докладам. Слово заместителю председателя правительства Татьяне Алексеевне Гуликовой. Пожалуйста, Татьяна Алексеевна.